Доброе утро, друзья мои. Воскресенье, 9 августа. У меня водичка в стакане Дамира. Вот. О, вы знаете, я заболела, и я так и не иду на поправку. Я закашливаюсь таким ужасным кашлем. После него у меня прям пропадает голос. Все печет вот так. Вчера даже в груди болело, болит горло. Вот здесь как будто кто-то ножом туда режет. Вот, и все вот так вот печет, как-то растекается какая-то. О, Дамир проснулся. Привет! А я видео записывала. Не убей кота, не надо закрывать дверь. Проснулся Дамир наконец-то. Мы сейчас с ним отправляемся в магазин, хотя я думала, что я тебя буду будить. Вот. Что? Воды хочешь? Давай. Только проснулся. Сейчас будем собираться в магазин. Вот вода, бери, пей. Что тебе не так? Так. Значит, Дамиру стало лучше, а мне стало хуже в плане болезни. Мы сейчас сходим в магазин, оденем масочки и отправимся в магазин. Вот. Ой, завтра в школу. Нам позвонили по поводу школы. Завтра мы идем записываться в школу. Но так как я очень сильно болею, и у меня периодически очень сильный кашель и насморк, то есть это все происходит моментами. Сейчас я выпила лекарство, мне немножечко полегче. Через время опять, скорее всего, начнется мой жуткий кашель. Что? Все. Ну хорошо, иди своими делами занимайся. Я сейчас подойду. Так вот. Просто я не хочу, знаете, зайти в кабинет, и у меня там начнется дикий кашель у директора. Мне бы этого очень не хотелось. Вот. Поэтому, возможно, пойдет записывать ребенка в школу Володя. Я уже говорила, что мне стало очень неприятно, когда в одну из школ нас не взяли. И в итоге, хотя места там есть, я не буду рассказывать, откуда я об этом знаю, но я об этом знаю, что места там есть в этой школе на 1 класс. Там недобор по половине класса до сих пор. И мне сказали, что мест нет. Только потому, что мы из Украины. И я слышала, когда мы вышли в коридор, и есть у меня такая дебильная привычка, когда я откуда-то выхожу, начать проверять. Если я где-то сидела, допустим, там за столиком в Макдональдсе, к примеру, да, то есть я мало того, что начинаю осматривать, или там на лавочке, я начинаю осматривать там лавочку или за столиком, где сидела, не оставила ли я там ничего. Потом там что-нибудь ищу в рюкзаке, там время смотрю, там еще что-то, ну, что-то копаюсь, короче, вечно. Вот, и когда я вышла из кабинета секретаря, попрошу заметить, да, директор не в курсе деятельности этой секретарши своей, которая не берет людей в школу, обманывает, не берет в 1 класс, да, может это, конечно, распоряжение директора не брать иностранцев, но я как бы в огромном шоке. Они нарушают таким образом наши права на бесплатное обучение в Российской Федерации. Они нарушают права ребенка таким образом. Недобор половины класса до сих пор. И вы говорите, нет мест? Такое себе. Вот. Я понимаю, если бы у нас там документов не было. У нас есть документы. В чем проблема? Значит, идем дальше. По поводу школы сказала, что, возможно, пойдет Володя. Сейчас решаем этот вопрос, как я себя буду чувствовать, потому что, ну, ему же надо выходной тогда взять, потому что я вообще не в состоянии. Все, ребята, у меня начинает болеть горло опять. Я пытаюсь держаться. Все, пока-пока. Я буду дальше откашливаться. Дамир говорит, до новых встреч. Как там, до скорых грибочков еще, да? Или как надо говорить? До скорых грибочков, друзья мои. Все, мы погнали в магазин. Все, пока.